Добрый день. Мы в ресторане «Карлсон». День добрый. Пришли в гости к шефу Карлу Греку, который расскажет и покажет, как делается соус из тунца для вителло тонато. Только у нас не будет вителло, у нас будет тахино, то есть пастрами из индейки. Карло, что такое? Откуда взялся такой странный рецепт? Ну, не то, что странный, а такой рецепт, как мясо. Почему он с рыбным соусом? Ну, странный рецепт, наверное, вот вам кажется странный, но мы, которые выросли на такие рецепты, для нас не все так странно. Можно казаться странно, что смещается мясо с рыбой, поскольку вителло тонато обозначает с тунцом, а вителло это телятина. На самом деле это неправдивый стереотип, потому что с самого начала оригинальный рецепт вителло тонато, она была без тунцом. Слово вителло тоне, старый древний диалект альпийский, пьемонтезе, обозначало волокна. Волокна, потому что вителло это телятина она запекалась в духовку или на дровяной печи. А в процессе запекания и томления вот эта часть телятина, она становилась волокнистой. То есть вот эти волокна, они немножко, структура мяса, она расщеплялась. Это как раз обозначает слово тоне, это волокнистый. Хорошо, а когда появился тунец? Появился тунец около 80-х годов, когда, если мы сегодня, когда мы говорим о вителло тонато в Италии, все появляется в голову и вернется в голову 80-х годах, когда классическая кухня стала скучной, и местные поваров начали экспериментировать. В этом времена вителло тонато он стал очень модной закуской. Она была, как правило, блюдо феррагосто. Феррагосто у нас в Италии это 15 августа, это середина лета. Считается праздник национальный, так же как в России Новый год. Просто в России отвечает Новый год, а в Италии отвечает середина лета. Это была знаковая закуска, которая должна была присутствовать на всех праздниках феррагосто. Она подавалась холодной. Естественно, она подавалась не только в Северной Италии, откуда была рода, она подавала по всей Италии, и на побережье в том числе. В этом времени года всех люди отдыхали. У нас есть 2 недели каникулы, которые люди обычно проводят на море. И с большими городами, из мегаполиса, там Милано, Рим, Торино, они всех уезжают на 2 недели, это святой, они отдыхают на море. На этом побережье знаковая закуска обязательно было вителло тонато. Отсюда и появилась рыба. Блюдо такое тяжелое происхождение, он был немножко адаптированный, было добавлено к этому соусу тунец, консервированный из банка, и было добавлено немножко майонеза, поскольку в 80-х годами набирала оборот привычка использовать майонезы, сливки и так далее на всем блюда. Это из Франции у нас это. Из тех же времен карбонара со сливками, да? Ну, карбонара немножко пораньше, но из того же серии. Итак, мы будем вам показывать уже современная версия. Берем 600 грамм тунец консервированный, хорошее качество, не макрель, а тунец, собственно, соку, как вы видите. У него есть розовый цвет, у него есть более темного цвета, как ближе к хвосту. Но для соуса это не имеет значения, потому что все равно мы потом измельчаем, и это будет незаметно. Для изготовления этому соусу необходимо иметь хорошее качество блендера. Берем 600 грамм майонез, сколько тунец, столько майонез. Добавляю 60 грамм вино, для вкуса, для кислотности немножко. Овощной бульон. А вот для чего нужно? Ну, для эластичности, для консистенции, чтобы соус была не такая плотная, как она была сначала. Обязательно должен быть анчоус. Я посоветую добавить сначала немножко, потому что паста бывает разная, у нее вкус тоже разный, концентрация, поэтому добавить можно всегда, а убирать уже сложнее. Каперс 80 грамм. Ну что, почти готово. Теперь мы можем попричить, доводить до вкуса. Я люблю, когда немножко островато, я добавляю чуть табаско или чили соус. Ну, немножко совсем. Наш соус готов. Вкусно. Да? Ой. Правила уже нету. Мы можем, естественно, с этим соусом много чего делать. Лично я предпочитаю на весенний, летний период поменять телятину на индейку.
классического исполнения вителло тонато, он был всегда полностью залит соус. И немножко облегчили его, дали немножко объем. Каперс обязательно. Это одно из главных ингредиентов. Тут вяленые помидоры. Такино тонато. Облегченная версия вителло тонато. Но нас интересовал в первую очередь, конечно, соус. Карло Греко, шеф ресторана Карлсон, говорит вам приятного аппетита. А я говорю вам пока. Очень подходит, да. Ешь?